болевые. А Значит, первое. Плотный вот захват в районе который уже заплатил. Для меня может быть очень неплохо, если он меня поймает на выдохе, на выдохе. Будет очень неприятное ощущение и, в принципе, возможно, проведение. Поэтому, когда меня берут такой захват, я сразу же собираюсь, напрягаю мышцы стараюсь руки в сторону не разводить. Чем руки ближе к телу, чем хуже, тем у меня больше задействованы широчайшие мышцы спины, и я могу сопротивляться одного действия. Тем не менее, долго мне находиться не нужно, я хочу освободиться от а запаса и выполнить болевой прием данного. Ощущение хиреосов сухожилия. Я немножко приподнимаю ногу. Всем телом давлю. Есть. Всем телом давлю локтем в район солнечного сплетения или мечевидного отростка. То есть все просто бросаю все тело сюда. Нога немножко приподнимается для создания упора. Правый локоть. Есть. Воздействуя на болевую точку, которая находится вот здесь. Точка Я. Больно. Вот таким вот образом я могу разорвать этот захват. Теперь нога вторая. Давайте на эту сторону актер. Вторая нога, чтобы как -то. Я беру захват как можно ближе к пятке. с сухожилие находится вот здесь. Левая нога, колено уходит сюда. Правая нога здесь. я ложусь уже с воздействием. Почему мне нужна здесь нога? Чтобы он не встал. Вставай, Если он встанет, поднимется. Он идет с у меня накроет. Мои ноги не позволяют это сделать. Вот это вот. Ущемление хересов сутожилия. Базовый вариант, самый простой. Следующее, что я могу сделать из этого положения? Нажать правым коленом влево, и на ногу. Видно? Это тоже воздействует на хересов сухожилия и одновременно выкручивание ступни. Затем мы забыли с вами два приема подряд. Первый прием. А режим. сжимаем. сухожилия. Второй сок у малаш. не Работаем. Аккуратно.